Здравствуйте, уважаемые зрители, здравствуйте, уважаемые гости, добро пожаловать в нашу студию. Прежде чем представлю каждого из вас нашим зрителям, хочу сказать, что основная тема нашей сегодняшней встречи будет сотрудничество, результаты сотрудничества Фонда Горная Абхазия и компании сотовой связи «Аквафон». Хочу вам представить каждого из наших гостей. Гета Ардзенба, руководитель рекламного отдела компании «Аквафон». Астан Барциц, он является менеджером по социальным проектам компании «Аквафон». Тенгиз Тарба, он является директором фонда «Горная Абхазия». За ним Мадина Кварацхели, известная многим певица, а также главный специалист Министерства культуры и историко-культурного наследия Республики Инал Джопуа. Тенгиз, фонд «Горная Абхазия» существует 6 лет, и практически с момента образования можно сказать, что компания «Аквафон» сотрудничает с вами и помогает в реализации различных проектов. Расскажите о том, возможно, для вас есть какой-то очень важный проект, который смог реализовать фонд, и какая работа проделана за последний год, за 2017 уходящий год? Спасибо за вопрос. Да, как вы знаете, из 6 лет работы фонда 4 года мы сотрудничаем с компанией «Аквафон». И самый первый наш проект был поддержан именно компанией «Аквафон». Вот мы в этой передаче еще будем затрагивать тему международного форума, который прошел в Москве. И мне бы хотелось отметить, что благодаря сотрудничеству, которое у нас есть с компанией «Аквафон» и с президентом Республики Абхазия, нам удалось добиться тех результатов, которых бы мы не смогли добиться, если бы этого сотрудничества не было. И там на форуме в достаточно сжатом формате, по сути, была представлена вся работа фонда за 6 лет. И когда выступал первый вице-президент РГО, когда выступал член Совета Федерации России, они, конечно же, увидели эту огромную, большую проделанную работу. Вот. И, честно говоря, для меня каждый проект крайне важен, который мы реализовали в рамках нашего совместного сотрудничества. Вот. Но в этом году у нас появилось 2 новых направления. И, как мне кажется, они определяют нашу работу на несколько лет вперед. Мы совместно с компанией «Аквафон» и совместно с Министерством культуры Республики Абхазия осуществили археологические, прошу прощения, научные экспедиции. Но об этом мы подробнее еще поговорим. Да, в горы Абхазии. И также у нас были и поисковые экспедиции. Но, честно говоря, я не могу выделить какое-то из направлений отдельно, потому что я считаю их всех основой, без которых невозможно представить развитие проектов в Горной Абхазии. Вы вот сейчас сказали о том, что о форуме, прошедшем в Москве, на самом деле он собрал большое количество людей, и людей, задействованных в различных направлениях общественной жизни и политики. И давайте мы посмотрим сюжет о том, как проходил форум в Москве. Наш форум «Горная Абхазия-2017» является площадкой для поддержки и развития проектов России и Абхазии в области культурного наследия, археологии, поискового движения, экологии и туризма. Форум является совместной инициативой благотворительного движения «Послы доброй воли Абхазии» и фонда «Горная Абхазия». Позвольте передать приветственное послание от лица и со стороны президента Республики Абхазия Рауля Хаджинба, который благодарит всех участников, вернее, соучастников данного проекта, желает удачи в столь ответственном, тяжелом и в том же, тем не менее, интересном деле. Президент Республики Абхазия со своей стороны гарантирует и в дальнейшем полную поддержку данного проекта во всех его аспектах. Спасибо вам. Когда в человеке, в команде есть вот этот, ну что ли, такой правильный огонь, желание реализовать задуманное, и причем, как мы вот видим, все, что задумывалось, это такие очень какие-то глубокие, очень такие вот тонкие, деликатные темы, связанные с природой, с культурой, с бытом, с духом народа, то, конечно, все это получается, вот и как получилось, собственно, очень
очень, ну, я бы так сказал, величественно. Так что огромное спасибо. Я желаю удачи проекту. Мы, не знаю, всегда рядом московская абхазская диаспора в полном объеме. Уважаемый вице-президент, уважаемые гости, дорогие друзья, все те, кто участвует в этом замечательном проекте. Я считаю, и многие так считают, что идентичность нации определяется языком и литературой, историей, безусловно, о чем мы, наверное, будем сегодня говорить, и географией, потому что понимание того, где ты живешь, кто у тебя, давайте так по-абхазски скажем, в соседней долине или по-дагестански, или вообще рядом на территории, это является чрезвычайно важным. Ну и кто живет за океаном тоже, кстати говоря. Вот поэтому стратегические цели нашего общества абсолютно, вот я очень был доволен, когда вы в самом начале сказали вот о том, чем занимается фонд «Горная Абхазия». Вообще говоря, мы занимаемся одним и тем же. Поэтому, конечно, во-первых, я рад приветствовать от лица Русского географического общества, а во-вторых, давайте сотрудничать в тех областях, которые мы посчитаем нужным. Мы, естественно, открыты для такого сообщества. Я желаю успехов сегодняшнему форуму. Мне очень приятно слышать, во-первых, что существует такой проект, потому что Россия проводит в этом году год экологии. И мы видим, как меняется менталитет нашего человека. Мы выходим уже от всех тех проблем, которые были в обществе в 90-х годах. Мы уже заново пересматриваем свою концепцию отношения к природе. Наша молодежь пытается искать и находить, а что лежит у нас в корнях, что является первоосновой нашей идентичности, какая история передается из поколения в поколение в сказках, в притчах, легендах. То между Россией и Абхазией есть очень сильная, такая прямая, устойчивая и последовательная связь. Поэтому давайте работать в гуманитарной сфере. Давайте мы будем поддерживать этот проект. И очень хорошо, что инициатива идет от нашей молодежи. Поэтому мы приветствуем это. Спасибо. Спасибо, Игорь Николаевич. Также к участникам форума обратились из Европейского парламента. Просим внимания на экран. Я приветствую всех участников международного форума «Горная Абхазия». Не раз я бывала в этих прекрасных местах и храню о них самые незабываемые впечатления. Мне было приятно узнать, что вопросы экологического и туристического потенциала Абхазии так широко обсуждаются в Москве. Хотелось бы особенно отметить, что вопрос культурного наследия очень важен для Европы, ведь лозунг Европейского Союза «Единство в многообразии». И я поздравляю с премьерой создателей фильма «Горная Абхазия. Древняя стоянка человека». Очень важно знать историю, очень важно знать своих корней. Желаю вашему форуму всяческих успехов в работе. Ну, на самом деле фонд «Горная Абхазия» проводит презентации и конференции, кстати, вместе с компанией «Аквафон» уже несколько лет, и у нас были выставки в Москве, и в Берлине, и в Италии. То есть это по всем странам. Но в таком формате форума, мы впервые проводили его в Москве. И мы надеемся, что он станет ежегодным, и что он будет проходить в разных странах, в том числе, естественно, в Абхазии, а также, как я уже сказал, в других странах. Результаты какие у нас? На полях форума состоялась встреча с членами Совета Федерации, как я уже говорил, с первым вице-президентом РГО. Насколько вы знаете, Русское географическое общество одно из самых старых и больших, крупных географических обществ в мире. Учредительный совет возглавляет президент России Владимир Путин. Президентом Русского географического общества является министр обороны Шойгу. Вот. И сейчас идет проработка совместного соглашения, в рамках которого Русским географическим обществом будет оказана помощь в реализации наших совместных с Министерством культуры археологических и исследовательских экспедиций.
Также мы надеемся, что благодаря этому форуму мы найдем партнеров, опять-таки работа идет, уже есть определенные договоренности по реализации экспедиций, связанных с поисковым движением, с поиском останков советских солдат и их спуском и захоронением. Вот, то есть, на самом деле, я очень доволен проведенным форумом. Я хочу поблагодарить за это Инала Арцемба. Благодаря его поддержке на таком высоком уровне прошел форум. Хочу поблагодарить движение послов доброй воли Абхазии. И я очень надеюсь, что в следующем году мы сможем вас удивить новыми проектами. Мы с самого начала сказали о том, что компания «Аквафон» поддерживает работу фонда «Горная Абхазия». Гета, у меня вопрос к вам. Что побудило, если можно так выразиться, да, компании обратить на работу фонда «Горная Абхазия» внимание пристальное? Ведь в тот момент фонд работал не так много времени, и трудно было бы понять, в каком русле она будет идти. То есть с самого начала вы стали поддерживать, и каковы были побуждения в первую очередь? Знаете, на самом деле, когда ты стоишь у порога того или иного нового начинания, всегда задаешься вопросом, что это будет. И всегда смотришь в глаза тех людей, которые пришли к тебе с идеей, с проектом. И вот тебе нужно понять, как же это, какой эффект и какой результат принесет вот эта работа. Когда мы в первый раз поговорили с Тенго о том, что же он хочет добиться в результате своей деятельности, мы поняли, что вот этот человек, он нацелен на результат, и вот эта такая сподвижническая нота в его начинаниях, вот этот вот дух новаторства, такого изыскания, старания докопаться до сути, вот это чувствовалось вот с первых моментов нашего знакомства. Все те идеи, все те задачи, которые Тенго ставил перед собой, мы с большим удовольствием вот в течение 4 лет, подходя этапно к завершению каждого из годов, мы видели, как эти результаты абсолютно перекликаются с первичными задачами, и как в каких-то участках они превосходят те ожидания, которые были у всех нас. И как Тенго грамотно разветвляет работу фонда, разветвляет работу своей команды, как вступают новые действующие партнеры, лица. Да, вот в этом году это Министерство по культуре, как мы видим сейчас взаимодействие фонда «Горная Абхазия» и послов доброй воли. То есть вот изначально Тенго заразил нас своей идеей, и мы видим, как он умеет вселять уверенность многих интересных людей, министерства целые, да, как он подтягивает к своей работе, как у него это виртуозно получается, это на самом деле дар. И мы благодарны, что вот Тенго выбрал нас партнером, что это уже длится 4 года, и есть зримые результаты. И мы на таких серьезных площадках обсуждаем результаты проектов. У меня возникает такой вопрос. Естественно, что каждая экспедиция, она по-своему интересна. Это пребывание в горах, это неописуемое ощущение и пополнение душевного. И мне интересно, когда каждый раз, начиная тот или иной проект, зная, что завтра или послезавтра будет экспедиция, у сотрудников «Аквафон» не было желания тоже подняться в горы и непосредственно принимать участие в этих проектах? Или вот, может быть, у вас была такая возможность или не было? Мы, пожалуй, передадим этот вопрос нашему коллеге Астану. Что ж, добрый вечер, во-первых. На самом деле, вот я люблю горы. Я люблю подниматься в горы, отдыхать и духовно обогащаться. Но до такого тесного сотрудничества с проектом Тенгиза, то есть для меня горы это было вот местом отдыха, а не местом, вот, где я могу что-то узнать для себя новое. Там, вот, с научной точки зрения я не рассматривал горы. Но вот как только я познакомился с проектом Тенгиза, с Горной Абхазией, и те вопросы, которые были подняты в этом проекте, та подача информации, которая ведется проектом, она заставляет вот захватиться за это и изучать. Да, то есть невозможно было пройти мимо.
вопросы такие, как кто были эти древние люди, которые жили в горах, что с ними стало, как давно это было, что за построение там. То есть мы все знаем про знаменитый кромлех Стоунхендж, но те кромлехи, которые нашли здесь в Абхазии, да, это такой в своих масштабах они, но не менее очаровывают. И поэтому проект, он очень заинтересован с научной точки зрения. Тот же проект, который занимался поиском жертв, которые погибшие в боях за Кавказ в 1942-1943 году, это же огромный вклад для нашей истории, для нас самих. И возвращаясь к вопросу, конечно же, я хотел бы в будущем примкнуть к экспедиции, стать участником экспедиции на правах, я не знаю, волонтера, любую работу как бы готов принять на себя. И тот фильм, который мы посмотрим сегодня, будет в эфире. После просмотра, я думаю, что многие посмотревшие, особенно молодежь, поймут, что горы — это не просто подняться, отдохнуть. Горы — это действительно нечто сакральное для нас. И после просмотра я надеюсь, что они более трепетно и уважительно начнут относиться как и к горам, так и к своей истории в целом. В принципе, для чего это все делается, да? К представителям компании у меня еще есть один вопрос. Я думаю, что многим будет интересен. С финансовой точки зрения, если, конечно, можно об этом говорить, одна экспедиция, какие финансовые затраты уходят? Ну, возможно, конкретно в финансовых оценках экспедиции мог бы сказать Тенгу. Наше финансовое взаимодействие с фондом построено на том, что мы в начале года обсуждаем все те цели и задачи, которые ставит фонд перед собой, уже держа в руках финансовую оценку. Смотрим, на что мы готовы, потому что мы тоже работаем в рамках бюджета, делаем акценты, да, вот чтобы нам очень бы хотелось, чтобы было реализовано, вот что, ну как-то мы, может быть, поставили бы на будущий год, то есть, ну, как вы знаете, все широко у нас была и конференция, да, и снято несколько фильмов, и проведены экспедиции летние, зимние в позапрошлом году. То есть вот, ну, все это, конечно же, серьезные деньги. Мы выделяем фонду транши там по финансовому графику, по графику платежей. Далее фонд распоряжается этими суммами, а конкретно сколько стоит каждая из экспедиций, наверное, могу Тенгу подробно сказать. Ну, цифры всегда интересны. Я думаю, что не только мне, но и зрителю будет интересно узнать, потому что это не просто поход в горы, это колоссальная нагрузка на технику высокого качества, нового поколения. Это оснащение для горных походов. И тут вот, когда мы затронули эту тему, я, честно говоря, с болью вспомнила о том, что с вами всегда был с самого начала Агарба Валерий Раифович. Да, Валерий Раифович, и очень жаль, что его не стало. И наверняка команда ощутила потерю серьезную. Вот изначально вопрос, о котором я говорила, о финансовой стороне, если можно, да, конечно. пару цифр. Ну, как оценивать? Вот, например, 3 года назад, когда нас поддержали и президент, и компания «Аквафон», нам удалось создать очень серьезную базу для реализации достаточно сложных экспедиций. Да? То есть у нас есть базовый лагерь, который мы можем разбить, неважно, это будет минус 30 или плюс 50, но так или иначе команда из 12 человек может спокойно реализовывать задачи, которые перед ней стоят. И вот на том этапе финансирование было внушительным, достаточно внушительным. И благодаря вот этому финансированию нам удается сегодня уже при меньших затратах продолжать реализовывать такие вот экспедиции, когда люди поднимаются на неделю, на 2 недели и могут даже на месяц подниматься в горы. Поэтому в отрыве от этой постоянной поддержки как бы озвучивать стоимость одной экспедиции достаточно сложно. Потому что, вот опять-таки, если мы говорим про зимние, например, экспедиции, то очень дорогостоящая экипировка зимняя.
на одного человека в отдельности. Потом зимой еще необходимо купить лавинное оборудование. Это и биперы, и лавинные рюкзаки специальные, и лавинные лопаты и так далее, и так далее. И может доходить вот в зимние экспедиции экипировка одного человека до 150 тысяч рублей. Только одного человека. Вот. Если мы говорим о базовых палатках, о палатках для сна и так далее, то есть в первый год нашего сотрудничества с президентом, с компанией «Аквафон» было выделено порядка 6 миллионов рублей. И вот на эти деньги мы сейчас, по сути, благодаря тому, что нам тогда были выделены такие большие суммы, у нас есть возможность уже при меньшей финансовой поддержке реализовывать экспедиции. То есть хорошая основа. Ну, к чему, Да. собственно, этот вопрос задавала? Потому что проект значимый, и результаты сами за себя говорят. И те финансовые затраты, которые идут на реализацию различных проектов, они себя оправдывают. Это очевидно в обществе. Но сейчас хочу сказать о том, что о творческой стороне работы фонда, это помимо той работы, которую осуществляет фонд по изучению горного ландшафта и видеосъемок, наверняка вы делаете еще и топосъемку. Это были несколько раз выставки, фотовыставки были, презентации документальных фильмов и так далее. И вот совершенно недавно у нас в интернете появился видеоролик под песню Мадины Кварацхели. Мадина, расскажи нам, пожалуйста, как называется эта песня? Для зрителей, которые еще не знают, не смотрели, не слушали эту песню. И кто автор ее? Автор песни, я ее написала еще, будучи совсем юной, на текст Владимира Ахиба. И для меня было большой честью, что мой клип презентовали в рамках проекта «Горная Абхазия». Это неописуемое счастье для меня. И я бы хотела сказать большое-большое спасибо компании «Аквафон», потому что они делают бесценное для Абхазии. Это на самом деле так. Вот всегда очень важна финансовая сторона вопроса, но мне кажется, они поддерживают действительно. Давайте мы сейчас посмотрим отрывочек из вашего клипа. Какой тагиж вар батук чырго Анасы бак зырамыты акакой Свухуп шыткеда свурлашай Ашкаква сарасышкаква
самом деле вот как-то так сложились звезды, что песня создалась еще совсем давно, и она ждала своего момента. Я думаю, что все не просто так. И именно мой спонсор Аквафон мне помог в оркестровке, в аранжировке. И так случилось, что Тенгиз Дарб, огромное ему за это спасибо, принял мою песню, одобрил и включил в свой проект. Вот для меня это было особенно важно. На самом деле, когда Мадина... Певица. У нас были репетиции, да, и когда ты вышла на сцену и в Москве начала петь эту песню, то я вот ощутил близость моей земли. Я сразу ощутил силу, которая стоит за этой песней, меня, этот да? дух. Вот, и пространство изменилось сразу, просто с первых слов песен Мадины. И я ей очень благодарен. Она на самом деле, она мне помогла, она форуму помогла через эту песню лучше понять зрителям, что такое для нас горы Абхазии. Прекрасная песня. Мне бы хотелось отметить еще один очень важный момент для меня. В этом году я впервые участвовал в поисковых экспедициях, когда были найдены останки советских солдат. Они были найдены на перевале Санчера. На самом деле это очень важная тема, и я надеюсь, мы в дальнейшем ее будем поднимать, будем снимать фильмы о боях на перевалах Абхазии времен Второй мировой войны. Так вот, в начале этого года президент Республики Абхазия Рауль Хаджимба создал комиссию. И в эту комиссию в том числе входил фонд Горной Абхазии. И нам было поручено реализовать экспедицию для того, чтобы найти эти останки. В итоге нами было найдено около 33 останков советских солдат. И торжественно они были захоронены в селе Псху. Как вы знаете, этот год тоже он особенный год для нас. 75 лет боев на Кавказе. И по сути, 75-летие, когда мы смогли не допустить фашистов в наши города, остановили их на перевалах Абхазии ценой огромных жертв. Тысячи солдат до сих пор лежат незахороненными. И это та ответственность, которая перед нами лежит, и мы обязаны довести это дело до конца. У нас есть поддержка президента в этом вопросе, и будет еще не одна экспедиция организована, и я надеюсь, со временем мы спустим останки всех тех ребят, которые отдали свои жизни за то, чтобы не пустить врага в наши города и не допустить еще больших жертв. И если есть возможность, мы могли бы сейчас как раз посмотреть небольшой тизер, который мы сняли о нашей экспедиции к перевалу Санчера. Сегодня в 4 часа утра германские вооруженные силы атаковали границы Советского Союза. Началась Великая Отечественная война советского народа против немецко-фашистских захватчиков. Наше дело правое, враг будет разбит, победа будет за нами, победа
нашли на каменной осыпи, и они не могли их спустить, потому что было их очень много. 2 года назад их нашли, и они их специально собрали в одном месте для того, для того, чтобы мы потом поднялись уже и То есть знаем, информация у вас была об этом заранее? об этом захоронении информация была. Да. И то есть я сейчас точно не могу сказать, там, по-моему, около 17 человек было в этом захоронении, а остальных мы уже нашли в ходе экспедиции. Верхний лагерь базе. На данный момент в санитарном захоронении ориентировочно 16 человек, антропологи уточнят. Обнаружены останки еще, скорее всего, 2 бойцов в небольшой вороночке. Как понял, прием. И экспедиция, кстати, была осуществлена также при поддержке Академии наук России. Татьяна Шведчикова с нами была, антрополог. И при поддержке поискового движения России с нами были специалисты из поискового движения. Для нас это направление новое, нам еще очень многому предстоит научиться, и наших волонтеров научить многому, для того, чтобы впоследствии мы могли организовывать такие экспедиции и на перевал Клухор, Марух, Санчера. Вот. Работа предстоит еще большая. Ну, это, безусловно, результат, и совместная работа, в первую очередь, дает такие результаты. Хочу сказать и о другой экспедиции, благодаря которой исследованы объекты историко-культурного наследия нашей республики в горной местности. Этим летом Министерство культуры и историко-культурного наследия реализовали ее совместно с фондом «Горная Абхазия». Инал, насколько мне известно, это первая такая работа министерства. Расскажите, пожалуйста, о ней подробно. Какая главная цель этой экспедиции? В целях реализации государственной программы инвентаризации объектов историко-культурного наследия на 16-18 годы, а именно в целях инвентаризации объектов в Горной Абхазии был заключен перспективный договор с фондом «Горная Абхазия», который обладает большим опытом работы в альпийской зоне и обладает соответствующим техническим оснащением. Было выявлено порядка 350 объектов культурного наследия, которые были разбиты на 26 комплексов, и они же войдут впоследствии в государственный список охраняемых объектов культурного наследия. Вот. Все эти объекты, было проведено 5 экспедиций, и все эти 350 объектов были обнаружены в Центральной Абхазии. Наряду с этим, после всех экспедиций была проведена разведка по всему южному склону главного Кавказского хребта на западе и на востоке Абхазии, которые дали нам очень интересный материал о локализации новых объектов, то есть так называемых в науке ацангуар в альпийской зоне. В последующем надеемся, что и они будут соответствующим образом зафиксированы и представлены к внесению в государственный список. Можно сказать о том, что появился новый материал для изучения углубленного? Безусловно. Эти объекты исследовались на протяжении 150 лет, но о нахождении столь большого количества цангуар в альпийской зоне не было известно. И вот благодаря совместной работе с фондом мы имеем теперь обширную информацию, которую можно дальше разрабатывать и изучать. Вы непосредственно там находились, насколько мне известно. Скажите, пожалуйста, может быть, зрителям как-то можно передать то ощущение, когда притрагиваешься к истории, потому что таких объектов в прибрежной части нету. И каково это, если можно передать словами? Ну, в первую очередь для человека, который занимается историей, археологией. На самом деле вот объектов культурного наследия по всей Абхазии порядка 1500. Но вот в этих объектах, которые расположены в горной зоне, присутствует некая таинственность. Вот, причем вот первозданность этих объектов более 2000 лет с прекращением функционирования
Здесь рука человека не присутствовала абсолютно, вот в первозданном виде находится, и только природа их со временем разрушает. И мы должны понимать, что эти объекты являются одними из древнейших на территории Абхазии, начиная с 3-го тысячелетия до нашей эры. Они строились, вплоть до Средневековья доходило строительство, конечно же. Наряду с ацангуарами и были зафиксированы, они и ранее были известны, конечно, шахты и штольни по добыче медной руды древним населением Абхазии. Очень внушительные шахты, порядка 60 метров и несколько сот кубических метров с использованием каменных молотов добывалось в этих точках. Вот. Инал, скажите, по результатам экспедиции планируется ли издание какого-либо альбома, где будут фотографии для более широкой аудитории? Безусловно, для ознакомления публики с теми объектами, которые были зафиксированы в горной зоне, готовится каталог объектов культурного наследия Горной Абхазии. Нужно отметить, что уважаемые наши спонсоры «Аквафон» оказывается финансирование в издании этой работы. Надеемся, что в течение ближайшего времени работа будет издана в свет, и мы сможем с ней ознакомиться. Спасибо. Вот я бы хотел сказать еще несколько слов о книге, которую планирует издать. Это наше такое совместное сотрудничество и компания «Аквафон», и Министерство культуры, и Фонда Горная Абхазия. И также, я надеюсь, там будут представлены работы художников, которые участвовали в экспедициях. Я видел очень интересный макет, например, Батала Джоп, макет Ацангуар. Вот я надеюсь, что вот вся эта большая работа, которая была проделана, и которая пока что еще, работа на которой пока что еще продолжается, она вся отразится в этой книге. Альбом пока на стадии издания, но наряду с ним уже вышел документальный фильм, который называется «Горная Абхазия. Древняя стоянка человека», который длится более 8 минут по своему хронометражу. Тенгиз, наверное, вы нам расскажете немного подробнее, как проходила съемка. И понятно, что не весь видеоматериал туда вошел. Почему были затронуты те эпизоды, которые будут в этом документальном фильме. И мне очень интересно узнать, кто озвучивал его. Знаете, что касается последнего вопроса, то мы привлекаем дикторов, которые достаточно известны в России, да, они признанные профессионалы. Сегодня это недорого, у них у всех есть свои собственные студии, и поэтому можно заказать такой текст там буквально за 1-2 дня. Когда ты присылаешь текст, на следующий день тебе уже могут дать ответ. И если есть такая возможность, почему бы не работать именно с профессионалами? Вообще, честно говоря, это наша позиция. Мы стараемся всю нашу продукцию делать максимально качественно и профессионально. Да. Очень сложная задача, конечно, это поиск материала. И нам в этой работе очень сильно помог и Налджоп, и Министерство культуры, и вообще все съемки, естественно, проходили в рамках как раз-таки наших совместных экспедиций. И еще есть какие-то определенные стандарты и форматы современные, когда мы публикуем материалы в интернете, поэтому нам захотелось максимально сжато раскрыть тему древних стоянок человека. Мне бы сейчас хотелось сказать больше о том, что мы, безусловно, не забываем о том, что были первооткрыватели, не забываем о том, какая колоссальная работа была проделана до нас. И именно поэтому фильм посвящен тем ученым, которые отдали годы своей жизни на исследование Горной Абхазии. И это на самом деле для меня является очень важным, ключевым. Какой бы работой мы ни занимались, мы никогда не забываем о том, какой большой труд был проделан первооткрывателями, первыми исследователями. Айсида, знаете, есть очень интересный момент у нашего совместного пути с фондом.
Вот у Тенго была первая идея, да, снимать горы Абхазии, раскрывать нам этот мир. Мы тысячелетиями на этой земле, но многое, что таят горы, мы не знали о том присутствии артефактов и тех вещей, которые мало изучены на сегодняшний день. Тенго в какой-то степени является продолжателем тех первооткрывателей, которые вот начинали путь изучения гор Абхазии. Это вот было, да, на начальном этапе. Далее мы видим, как вот из этого небольшого ядра разрослось целое дерево разветвленных проектов. То есть вот сегодня мы наблюдаем, как готовится альбом к изданию в совместном творчестве с Министерством культуры. Далее мы видим форум, и там Мадина Кварацхели, спонсорами издания альбома, которого мы тоже являлись, создания альбома. То есть вот разрозненные фрагменты укладываются в одну большую картину, которая позволит нашему обществу, вашему зрителю видеть то, как на самом деле плодотворно, созидательно действует команда Тенго, как есть много еще того, что требует первооткрывания, и хотелось бы на самом деле быть свидетелями этого, хотелось бы пожелать Тенго дальнейших успехов, Тенго и всем тем, кто стоит рядом с ним, всех коллег, всех членов команды, сил, упорства, старания. Спасибо. Мы присоединяемся однозначно. Ну, в любом случае этот фильм увидят наши телезрители, которые выйдет в эфир после нашей беседы в студии. А я хочу, подытаживая, сказать спасибо той творческой команде, с которой мы сегодня общаемся, потому что за годы работы мы наблюдаем качественный материал, качественный информационный материал и качественный материал в плане картинки, медиа-картинки, потому что это очень важно в современном мире. Я помню, как создавались фондом первые ролики из озера Рицы для того, чтобы была хорошая реклама. Это, если я не ошибаюсь, в тот период, когда начиналась Олимпиада в Сочи. И как стремительно набрал почти до 1 миллиона просмотров этот ролик. И это, безусловно, большая положительная реклама для нашей республики. И хочу сказать большое спасибо за совместную творческую работу. Это кропотливая работа. И на этом, наверное, мы завершим нашу беседу и нашим зрителям скажем спасибо большое за внимание. Оставайтесь с нами, и сейчас будет в эфире документальный фильм «Горная Абхазия. Древняя стоянка человека». Являясь одним из очагов древних цивилизаций и находясь на перекрестке путей между Западом и Востоком, Абхазия занимала важное положение в становлении и развитии древнего мира. Согласно античным источникам, на территории древней Абхазии в разное время сосуществовали сотни народностей и племен. Об этом, помимо свидетельств греческих авторов, говорят и археологические артефакты, и многочисленные останки древних сооружений как на прибрежной части, так и в альпийской зоне Кавказа. 3/4 территории современной Абхазии занимают горы. Эти места были колыбелью древних цивилизаций. Яштухская стоянка – один из древнейших памятников культуры всего человечества. В предгорных частях Абхазии сохранились мегалитические сооружения – дольмены и кромлехи, а непосредственно в горах были обнаружены многочисленные архитектурные постройки, которые и стали предметом исследований в 2017 году. В ходе экспедиций археологами были зафиксированы около 350 объектов историко-культурного наследия. Более 100 каменных строений у подножья горного массива Химса,
и более 200 на склонах горы Дзыхва, где впервые найдены 6 хорошо сохранившихся каменных печей, определение датировки которых крайне важно для понимания того, как развивались древние поселения. Последняя экспедиция была предпринята в верховье реки Бзыбь, на перевал Аданга, где еще в 70-е годы прошлого столетия в ходе советских археологических раскопок были обнаружены древние медные рудники, представляющие из себя вертикальные шахты и горизонтальные многоярусные штольни с боковыми камерами. Археологами были найдены каменные молоты для добычи руды, а также керамическая посуда периода поздней античности. Однако самые значимые находки относились к ранней бронзе и раннему средневековью, что свидетельствует о длительном функционировании рудников, начиная с 3-го тысячелетия до нашей эры. Легенды гласят, что в древности горную часть Абхазии населяли низкорослые мифические существа ацаны, которым приписывают строительство древних пастушеских сооружений Кавказа. Ацангуары или ограды карликов, так их называли местные пастухи. Сами по себе ацангуары – это невысокие каменные пастушьи жилища-летники круглой или четырехугольной формы, площадью в среднем около 15-20 квадратных метров. Часто с одной, а иногда с несколькими большими пристройками неправильной конфигурации, которые вполне могли использоваться для содержания овечьих и козьих стад. Интересно, что долгое время не менялись ни строительная технология, ни материалы, ни расположение, равно как и предназначение самих этих построек. А поскольку они были частично разрушены временем, их незначительная высота и наводит местных жителей на мысль о маленьких домишках, служивших жильем для мифических ацанов. Согласно легенде, в те далекие времена на свете не было ни холода, ни жары, ни болезней, ни смерти. Ацаны разводили коз и охотились в альпийских лугах. Озера казались им морями, а ручьи – реками. Они жили в обществе равенства и всеобщего благополучия, не признавая ни царей, ни богов. Ацаны были абсолютно счастливы, но горделивы и нечестивы, чем навлекли на себя гнев Всевышнего. Вскоре на землю выпал ватный снег, загорелся, и в этом пожаре погибли все ацаны. Ученые до сих пор ищут ответы на вопросы, каким был местный климат 1000 лет назад и позволял ли он древним пастухам зимовать в горах. Каково было предназначение найденных печей, из чего были сделаны крыши каменных жилищ. Могут ли эти постройки носить культовый характер? Приоткрыть завесу над этими тайнами помогут будущие экспедиции. Совсем рядом огромные горные пространства, полные информации, способные вдохновлять еще не одно поколение ученых и исследователей, которым еще предстоит создать карту распространения построек и реконструировать палеоклиматическую ситуацию Кавказского региона в древности. Основной результат нынешних экспедиций заключается в том, что объектов культурного и археологического наследия в горах обнаружено гораздо больше, чем ожидалось. Они нуждаются в изучении и защите. Поэтому на местах древних пастушеских стоянок необходимо создать государственный историко-природный заповедник. К полевым исследованиям нужно привлечь специалистов разного профиля – палеоботаников, экологов, геодезистов и археологов. Древние стоянки в горах Абхазии должны стать достоянием всего человечества.